когда ты задаешь правильные вопросы, всегда возникают ответы, всегда приходят ответы. И получилось так, что буквально через некоторое время я встретилась с Олегом Нижегородцевым, который уже 5 лет занимался В нашей нутрициологией. компании огромное количество врачей с медицинским образованием, которые учились в российских университетах, которые просто Умных, умеют да, включать логику, да, да, умеют да, включать да. логику и мозг, и понимать, что если вот то, как их учили, это не работает, значит, надо пробовать что-то другое и искать варианты не убивать людей, будучи еще молодыми. Вот Как мне ты хорошо кажется, вот это сказала. очень важно. Так она же традиционная, просто Да. она не с синтетическими лекарствами, а с натуральными. То есть Она, разница-то. она даже она более традиционная, потому что лекарства пришли в нашу жизнь не так давно, а травы были Нас всегда. Посадили дома, без воздуха, в 4 стенах и сказали, что мы были здоровы, спастись от коронавируса. Смешно, да? Без свежего воздуха быть здоровыми. И вот этот страх, он по-хорошему должен выйти для того, чтобы мы не запустили какие-то хронические болезни в своем организме, да, этот страх должен выйти, потому что мы понимаем, что все сначала на психоэмоциональном уровне. Но вот этот страх, он связан с легкими напрямую. Вот этот страх, в который нас искусственно загнали, ну, он и можно было вредит немножко. легким, то есть Он пневмония. связан с легким. Это теория, конечно, да, я не претендую на истину, но теория это, которая мне очень близка. И, по крайней мере, я могу ее потрогать, да, я понимаю, что это такое, как это происходит. И вот здесь, мне кажется, самое важное для каждого человека – это взять ответственность на себя и сказать, я не хочу вестись и не хочу играть в эти игры. Показатель суточный, ну, вот, процент от суточной нормы потребления. И там некоторые витамины и вот микро-макро эти элементы, они там в стопроцентной форме даже есть. То есть, Да, да. например, там йод, например, 50% от суточной нормы. Хром, по-моему, там вообще 100%. Да, Витамин да. D3. То есть там просто такой, я про суперкомплекс могу тоже говорить бесконечно. Продолжается наша серия эфиров по разбору программ. Был у нас немножечко такой перерыв, говорили о других не менее важных темах, но сейчас возвращаемся в наше русло, да, мы с вами уже делали много разборов программ, это было и ЖКТ, да, желудочно-кишечный тракт, и иммунная система, и подсказывайте мне, что мы еще с вами разбирали. Здоровый ребенок. В общем, несколько программ таких, и красота у нас была с НСП. В общем, несколько таких весомых, интересных программ мы разобрали. И очень долгое время был запрос на разбор той программы, о которой сейчас пойдет речь. Это здоровье дыхательной системы. Тема действительно очень актуальна в связи с текущей ситуацией, да, потому что даже тот же самый ковид ведет к последствиям именно в первую очередь там, у людей развиваются пневмонии, и происходят какие-то проблемы с легкими, с дыхательной системой. И это действительно очень актуально, потому что мы очень часто слышим, что если у человека астма, то это тоже, да, уже все, приговор. То есть всю жизнь у него будет астма, всю жизнь он уже нормально не сможет дышать полной грудью и вообще себя комфортно чувствовать. Сегодня мы будем частично развеивать эти мифы, будем говорить о том, как может наставить свои какие-то хронические заболевания на ремиссию, то есть как их можно поддерживать и улучшить себе качество жизни и продлить ее. Всех рада видеть, очень вообще соскучилась. Вот. Да. И как всегда, Юля, мы будем говорить не только о дыхательной системе, а вообще и затронем, как всегда, психологию, потому что это очень важная штука. Нельзя отдельно взять какое-то даже заболевание, да, не понимая, откуда оно вообще появляется. Поэтому у нас сегодня будет опять интересный эфир. Вот. Согласна. Да, ребята пишут, что тоже скучали, полностью согласна. На самом деле, когда вот я окунулась в полный мир вот оздоровления, и когда вот уже начала вставать, скажем так, в моем понимании на верный путь, у меня тоже начали работать с психикой, с психосоматикой, с тем, что вот, допустим, реально даже просто прорабатывали то, что у меня всегда сзади тянуло что-то в области почек, а когда я действительно закончила университет, и перестали быть вот эти постоянные страхи, гнева и агрессии, у меня действительно перестало, вот как психосоматически, да, говорят, что наши страхи сидят, например, в почках, да, или наш гнев, он сидит в печени. То есть, когда действительно мы начали работать с этим, у меня тоже побочно начали уходить какие-то моменты. Поэтому я полностью согласна, что психосоматику никто не отменял.
Поэтому, когда мы говорим о здоровье, мы ведь говорим о здоровье, да, мы не говорим о Да. лечении каких-то заболеваний. Мы говорим о том, что как только больше становится здоровья, больше становится энергии, соответственно, вот все, ты уже на пути к оздоровлению встал на этот путь, и болячки, они постепенно все уходят. Аллергии, вот то кажется, что самые какие-то застарелые процессы в организме хронические, да, вот смотрите, иногда просто острая форма, она, ну острая форма, раз ты ее увидел, но с ней можно что-то сделать. А вот хронические заболевания, как правило, они почему трудно излечиваются? Ну, и вообще я хочу сказать, что медицина с хроническими заболеваниями, она не дружит, она не умеет от них избавляться. Да? И здесь на помощь приходит как раз нутрициология. Я расскажу маленькую свою историю, да, вообще почему, Да, хорошо. как я Мгм. пришла к этой теме. Случилось так, что моей дочери было 5 лет, и у нее был застарелый такой бронхит. Она где-то в садик, я ее отдала около 3, она там подхватила, ну не только она, вся группа переболела инфекционным бронхитом, после чего 2 девочки просто точно с баллончиком стали ходить. А у меня, Маша, это было так, вот любой стресс, любая простуда переходила в кашель, который нельзя было вообще ничем вылечить. Ничем. Самые сиропы, так какие-то современные лекарства. Дважды была пневмония, мы сидели на антибиотиках жестко. И вот к 5 годам у меня ребенок был. Кошечку нельзя, собачку нельзя, рыбок нельзя, ковры нельзя. Дважды в день мне сказали влажную уборку делать. То есть все, да. Это как аллергия получается или Это что это? было, ну мы стояли в очереди на учете у пульмонолога и у аллерголога. Они не знали, что это такое. То есть мне говорили так, мы не знаем, что делать. Но, ребят, вот удивительная вещь, вот мы, кажется, все об этом знаем. Проверить на лямблии, проверить на глисты, проверить вообще на другие паразиты, спросить, как ребенок ходит в туалет. Ну, элементарные вещи, которые мы с вами знаем, Мгм. мне почему-то таких вопросов никто не задавал. Вот, да, странные вещи происходят. То есть получилось так, что я всегда называю прекрасными те дни, когда вот что-то случалось, да, что-то такое случалось, казалось бы, надо плакать. Я этому очень благодарна, потому что это уже вот когда сигнал кричит тебе, все, делай что-то. Случилось так, что Маша стала ночью где-то, ну, кашель возникает, он же ближе к ночи, обычно где-то в час ночи, она стала кашлять, и я не знала, что делать, спать не могу. Я расставила везде кастрюли с горячей, с кипящей водой вот такой, мокрое полотенце, а сама села к компьютеру и стала искать. И вот я искала, искала, искала. И как-то вот меня вывело постепенно на тему нутрицептиков. Да, я посмотрела на эту тему. А когда ты готов, когда ты задаешь правильные вопросы, всегда возникают ответы, всегда приходят ответы. И получилось так, что буквально через некоторое время я встретилась с Олегом Нижегородцевым, который уже 5 лет занимался нутрициологией в то время. И когда я стала спрашивать, что, он мне просто по полочкам расписал, что делать, как делать, зачем делать. Вот, более того, он и мне там кое-что порекомендовал, потому что к этому времени я уже себя извела, потому что тоже на стрессах была вся, когда ребенок болеет, ты понятно, как ты себя чувствуешь. Вот. Мгм. И получилось так, что не быстро, не так, как таблетка, да, не так, как какой-то антибиотик за 10 дней, понятно, не так. Но где-то через полгода мы вообще забыли об этой проблеме. Более того, через полгода у моего ребенка была другая кожа. Понимаете? Ну и не было уже вот этих вот, да, что там ни Вот. кошечек, ни собачек, реакций никаких, да? Да, у нас потом, вот сейчас у меня ходят 3 кота и собака дома, и вообще, и чистотой мы не блещем, потому что у нас собственный дом, понятно, это постоянное движение. Забыли об этих проблемах навсегда. Это, ну, понимаете, какая-то фантастика. Почему меня после этого вообще вот
я не смогла молчать, да, я почему увлеклась этой темой и нутрициологией, и в дальнейшем и бизнесом, потому что, ну, это называется таким слово бизнес. На самом деле мы просто помогаем другим людям решать их задачи. Нам за это Давайте я просто платят поправочку. деньги. Да, Да, давайте поправочку добавлю. Очень часто просто реагируют у меня на сторисы ребята. Я часто слышу, когда мне говорят, что ну, нутрициология это что-то такое, нутрициология это не лечение, нутрициологи это не врачи. Сделаем поправочку, да, что Олег Нижегородцев, про которого мы сейчас говорили, это врач, акушер-гинеколог, человек с медицинским образованием. Сделаем да, да, поправочку того, да, что да. в нашей компании огромное количество врачей с медицинским образованием, которые учились в российских университетах, которые просто Умных, умеют да, включать логику, да, да, умеют да, включать да. логику и мозг, и понимать, что если вот то, как их учили, это не работает, значит, надо пробовать что-то другое и искать варианты не убивать людей, будучи еще молодыми. Вот Как мне ты хорошо кажется, вот это сказала. очень важно. Вот это просто очень... Меня просто, знаете, вот с этой темы прям бомбит. Вот как Да, кто-то мне как, начинает да, говорить, да, что там это не врачи, что это... нас путают почему-то очень часто с гомеопатией, хотя это вообще не да, гомеопатия. Люди да, да, начинают да. говорить, что у нас какая-то нетрадиционная медицина. Так она же традиционная, просто Да. она не с синтетическими лекарствами, а с натуральными. То есть Она, разница-то... она даже она более традиционная, потому что лекарства пришли в нашу жизнь не так давно, а травы были всегда. Кстати, Так да. лечились наши бабушки и прабабушки и вообще все, да. То есть, но то, что, смотри, тут надо просто понимать, есть действительно врачи умные, мудрые, которые поняли, что они хотят помогать людям, а не только да, быть шаблонными докторами, которые по протоколу выписывают лекарства. Да? Они просто взяли ответственность, наверное. Более того, я как-то в Ярославле слушала лекцию одного из докторов Лора, как раз. Эта женщина в возрасте уже в таком достаточно была солидном, и она сказала такую вещь. Она была 12 лет в НСП уже, и она говорит, я 12 лет искупаю вину за то, что я сделала за годы моей практики в медицине, потому что я там гланды удаляла налево и направо детям. А этого нельзя было делать категорически, и можно было не делать, но я об этом не знала. И я сейчас 12 лет искупаю вину. Да? Поэтому, с другой стороны, я бухгалтер, я не доктор. Но я знаю принципы здоровья, и я не вторгаюсь сейчас в медицину и не хочу этого делать. Да? То есть мне зачем вторгаться в медицину, И не если претендуйте на ранг врача там и и не кого-то там. претендую. Почему? Потому что я понимаю, насколько приятнее работать вообще со здоровьем, насколько приятнее объяснять человеку о том, как быть здоровым. А эти принципы, они настолько простые и понятны каждому человеку, каждому ребенку. И если каждый взрослый включит вот этого ребенка доверчивого, да, то есть проблема взрослых– это недоверие. Недоверие к себе, к своему организму, да, перестаем чувствовать недоверие к другим, а вдруг хотят что-то там втюхать, недоверие вообще к всему. Но почему-то доверие к медицине, когда, если она не доказала свою эффективность. То есть, опять, я не против медицины, чтобы было понятно. Она нужна, конечно, да, бывают случаи, когда без нее никак. Но если никак, тогда хотя бы с помощью трав поддержать и не навредить, да, Облегчить. хотя бы. Мгм. Да, облегчить, да. Если возможно отказаться от химии, нужно это делать, потому что для этого есть все. Вот если мы, опять же, вернемся к нашей программе, да, для чего нужно поддерживать. Вот я не говорю сейчас о людях, которые уже имеют проблемы. Да, вот проблемы, реально проблемы. Какие? Это астма, это аллергия, да, это ну, много аллергии как раз с Бронхит. подкашливанием, да. Есть там бронхиты всевозможные, частые там ангины. Понятно, что здесь уже караул, и это нужно решать, конечно, с помощью нутрициологии, потому что если там периодически от болезни к болезни пользоваться лекарством, мы еще больше себя загоняем в угол. Это точно, да? Мгм. Но есть, например, люди, которые говорят, да все нормально, я здоров, мне ничего такого нет. Ну подумаешь, один раз в год я там простужаюсь, кашляю и все. Да, На это самом, нормально. Любимое считаю, слово. Это да, нормально. и люди считают, что это все нормально.
На самом деле ненормально, и человек может жить, не болея, в любом возрасте. Да, это вот мы доказываем это уже своей жизнью. Я 16 лет в сентябре будет 16 лет, как я пользуюсь продукцией. Да. Я не помню, когда я болела последний раз. Проходит грипп, эпидемии, всевозможные заболевания. Почему-то считают, что в межсезонье все должны чихать и кашлять. Почему-то считают, что 2 раза в год это вообще святое болеть за зиму. Да? Ну, я говорю, мне Мои... даже врачи говорили, что если у тебя нет температуры, это плохо, это Да, хорошо, если у тебя есть температура. Я да. действительно думала, блин, а температуры-то у меня нет, значит, плохо. Ну, то есть, Да, да. да. Вот. Моей внучке 13 лет, она, если болеет, заболевает, то есть что-то какой-то вирус подхватывает, максимум 2 дня, и она здорова. Мы просто знаем, что делать без химии. Да? То есть вот если человек будет осведомлен, он, ну, так скажем, вооружен, да, он знает, что ему делать. Что касается дыхательной системы, смотрите, какая история сейчас. Сейчас я буду говорить о таких глубинных вещах, и я хочу, чтобы вы меня услышали. Что случается? Понятно, что все мы понимаем, что это не просто инфекция, что это связано там и с политикой, непонятно с чем. Да? Ну, взрослые люди понимают. Но как нам с этим быть? Как нам с этим быть? Мы заложники ведь этого. Нас посадили дома, без воздуха, в 4 стенах и сказали, что мы были здоровы, спастись от коронавируса. Смешно, да? Без свежего воздуха быть здоровыми. То есть человека загнали в такие искусственные рамки, в страх очень многих. И вот этот страх, он по-хорошему должен выйти для того, чтобы мы не запустили какие-то хронические болезни в своем организме, да, этот страх должен выйти, потому что мы понимаем, что все сначала на психоэмоциональном уровне. Сначала идет эмоция, и лишь потом уже какие-то болезни. У каждого тонкое место свое, да, но вот этот страх, он связан с легкими напрямую. Вот этот страх, в который нас искусственно загнали, Ну, он и можно было вредит немножко, легким, то есть, он видимо, связан с легким. То есть сейчас вот по-хорошему, как должен был развиваться сценарий, да? Люди переболели, уже наверняка большее количество людей переболели этим вирусом, да? Кто-то не знает, кто-то бессимптомно, кто-то немножко не заметил даже, кто-то Мгм. более серьезно, но практически большинство переболело уже. И сейчас более так, физиологично было бы, если сейчас межсезонье, вот это слякоть, вот эта осень, люди просто подхватили бы какую-то простуду, ну, заразились, может быть, каким-то там, не знаю, ну как всегда, ОРЗ. Мгм. ОРВИ, да, и просто переболели, так скажем, я скажу, выкашляли этот страх. Мгм. И они бы спокойно сбросив вот эту вот это, можно сказать, спазмирование, что ли, да, организма, продолжили бы жить спокойно и нормально. Но нам ведь этого не дадут сделать. Нам ведь этого не Ну, дадут делать, ты потому что знаешь, ходят слухи про вторую волну и про... да, как только люди начнут освобождаться от этого, да, ну, перекашлив это дело, я так скажу, да, нас могут посадить на второй карантин, потому что посчитают вдруг, что это, да, вторая волна. Это теория, конечно, да, я не претендую на истину, но теория это, которая мне очень близка. И, по крайней мере, я могу ее потрогать, да, я понимаю, что это такое, как это происходит. И вот здесь, мне кажется, самое важное для каждого человека – это взять ответственность на себя и сказать, я не хочу вестись, я не хочу играть в эти игры. И даже если нас посадят на карантин, да, сделать все возможное, чтобы укрепить свой организм и не допускать страха, опять же, да, повторного. То есть поддержка нервной системы обязательно, каким-то образом все-таки гулять, да, не сидеть, Мгм. и заниматься бронхолегочной системой. Особенно если человек ну, иногда болеет, иногда кашляет или еще что-то. Потому что поддержка бронхолегочной системы это, ну да, что-то случилось, ну переболел, но ты очень легко от этого избавишься, и тогда не будет вот этого страха.
что Мгм. может что-то быть. И тогда не будет вот этой цепной реакции других заболеваний, которые могут возникнуть, запуститься. То есть мы же не знаем, заболевание, оно задолго до проявления возникает у нас, да. И если человек находится в стрессах, в страхе, то когда оно проявится? Может через год, а может быть через 5, мы не знаем, но это может быть уже спусковым таким механизмом. Да, согласна. Вы еще когда сказали про то, что хотела тоже добавить, про то, что раньше всегда было лечение травами, да, и мы, в принципе, недавно пришли вот к химии, к этому. У меня бабушка, они уже пропели первую программу ЖКТ, и она вот даже говорит, что раньше, она тоже медик, она говорит, что раньше в ее молодости у них были даже российские препараты с похожими названиями. То есть вот у нас, например, Мгм, есть хлорофилл, у них был, мгм, допустим, какой-то там хлорофиллиус. У нас, мгм, например, есть гистоблок, да, у них был какой-то гисто, ну, тоже. То есть как бы мгм. это же действительно так, просто, просто про это забыли. Сейчас вот это бизнес, к сожалению, Да, фармфирмы, это какая-то личная чья-то выгода, на которую, вот как правильно вы говорите, это наша ответственность, вестись на это или не вестись, и доверять конечно. свою жизнь кому-то или себе. Да, а теперь смотрите еще, да, если мы будем включать голову. А где вообще другие заболевания? Куда они делись? Вот где то, чем болели раньше люди огромными количествами? Вот где сердечные заболевания? Где вот это вот все, чем болели люди? Где оно? Если сейчас в больницах практически одни, да, вот коронавирус, там мало других, с другими проблемами. То есть Кстати, да. я хочу сказать, что, опять же, ответственность на каждом из нас, и кто-то не доверится, кто-то доверится, кто-то поверит, кто-то не поверит, кто-то будет сомневаться, но уже сомнения к себе, да, вот к своему какому-то уже должны возникнуть. Верить слепо или не верить, смотреть на рекламу, что сейчас будет очень активно, опять же, пропагандироваться лекарства. Буквально тут несколько дней, сейчас опять таким шквалом пойдут лекарства рекламироваться Мгм. по телевидению и пойдут в очередь вставать покупать. Я вижу, я, понимаете, была сейчас в Осетии, замечательное место, хорошая природа, экология, все замечательно, аптека на аптеке. Аптека на аптеке. И везде люди покупают лекарства. Я не понимаю. Понимаете, о чем? То есть, ну вот, что происходит? Должны же мы подумать и взять ответственность. Еще раз, вот это слово ответственность, это сегодня, наверное, в настоящее время самое-самое важное. Вот. Да, Поэтому согласна. вот. А программа, вот и что касается программы, это вообще проще некуда. Можно вообще открыть по ссылке ее прочитать, там все понятно. Потому что там мы обязательно восстанавливаем э, легкие, потому что, ну вот лецитин, ну что может быть проще, да, это вот такой жирок, фосфолипиды, из которого мы, по идее, состоим. Головной мозг, наши клеточки, да, мембраны, сосуды, нервная система, печень, легкие. По идее, вот это как заплаточки такие поставить. Там в программе, Вот по-моему, даже 2 лецитина, да? так, лецитин и омега там, да. Омега Лецитин и омега. это замечательно, понятно, что такое омега тоже, да, вот, ну понятно, что такое омега. Мы понимаем, что детей кормили рыбьим жиром, да, сейчас для здоровья восстановления лучше, но здесь омега больше как противовоспалительное очень сильное средство идет, да, и также восстанавливающее, но противовоспалительное. Что там дальше? Смотрите, лимфатик, да, лимфатик-дренаж. Это вообще лимфа, чистота, от чистоты лимфы, от оттока зависит очень много. А получается так, человек не двигается практически, а лимфа, она начинает вот нормально движение, когда человек много ходит, да, ну Ну, или бегает, застой ходит. человека. То есть идет так, снизу вверх. Да, если Мгм. кровь качает сердце, в любом случае она будет как-то перемещаться, то застой лимфы – это вещь совершенно, ну, такая, да, серьезная.
Мгм. И поэтому очищение лимфы, чтобы она была чистой, чтобы она была текучей, это очень важно для здоровья. И вот этой программой, когда мы будем ее проходить, это не значит, что мы вот работаем вот с легкими, все. Мы работаем с организмом в целом, потому что кому не нужна омега, кому не нужен лецитин. Да всем людям нужно. Это и для сосудов, это для головного мозга, это для качества кожи, это для качества жизни, да, для У нас, нервной системы. у нас получается, как, знаете, с лекарствами есть одна схожесть. У Да, лекарств есть побочные действия, которые одно лечим, другое калечим, а у нас наоборот, у нас есть побочные действия, одно наполняем, еще второе наполняем, и третье наполняем. То есть да, питаемся то есть, сразу с этих да, сторон. чтобы мы вообще, вообще я хочу сказать, любую программу можно брать, вот любую, и просто мне говорят, а с чего начинать? Я говорю, по-хорошему, ты вот прочитай, посмотри, прислушайся к своему организму, к своему сердцу и начни, с чего ты хочешь начинать. Да, возможно, если мы говорим о грамотности, то, может быть, лучше сделать сначала программу желудочно-кишечного Очищение. тракта, потом печень. Можно так. Но есть люди, которые вот такие, ну, не знаю, творческие, им хочется импровизировать. Это все равно, с чего бы мы ни начали, будет хороший результат, потому что вся продукция, которая программная, она работает на оздоровление организма в целом. И вот Да, вы но опять же можно, представляете, да, опять же и- можно добавить про то, что у нас есть поддержка специалистов, и если у человека уже какие-то сложные хронические заболевания, понятно, да, что им да, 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 нужно да, консультироваться, у них будет индивидуальный подход, потому что да, есть да, какие-то да. особенности. Да, мы говорим об оздоровлении, и я не люблю вообще тему лечения, да, просто человек Мгм. выбирает, либо он связывается с доктором, который как доктор ему назначение делает и в виде, может быть, биологических активных добавок, а можно пойти другим путем, можно начинать мелкими шагами оздоравливать организм, плюс добавлять движение, водичку, по-другому думать, и он, вот по-честному скажу, он может прийти еще быстрее к результату, к оздоровительному, нежели через Мгм. доктора. Чаще всего у меня так получается. Почему? Потому что даже если мы найдем суперкрутого специалиста-нутрициолога, и, ну, он правда будет крутой, то если он не сможет перестроить психологию человека на здоровье, а будет, и человек будет приходить к этому специалисту ну, как к доктору, чтобы вылечить заболевание, то это тоже будет не очень интересно, потому что это то же самое. Ну, пришла я в поликлинику или я пришла к нутрициологу, я лечу. А значит, я туда свою энергию направляю. Будь Ну, это это как печень, будь клише это в голове, легкие. да. Я лечу. Лечиться человек хочет долго, не хочет. Поэтому он полечится, да, получит результат, не получит, может быть, не дождется, даже он скажет, не хочу, не потому что доктор плохой, или не потому что продукция плохая, потому что он лечиться не хочет, это неинтересно. Но если он говорит, я хочу быть здоровым, я хочу питаться нормально, я хочу постелить себе соломку сейчас в виде программы для дыхательной системы, да, то он это хочется делать, потому что я хочу быть здоровым, я понимаю, вот у меня больше энергии стало, вот сейчас я не кашляю вообще, вот тут я за 2 дня убрал простуду, которую раньше не мог убрать 2 недели. То есть начинается интерес, а когда включается интерес, азарт, тебе хочется это снова, снова, снова и снова. Поэтому здесь чистый подход, поэтому я не люблю лечить, и я к докторам отправляю в самых крайних случаях, если человек не готов никак работать с собой и что-то сделать, да, вот, ну, Да. двигаться. Потому что есть Мгм. такие случаи крайние. Но в основном люди понимают, что это моя ответственность, и ни один доктор, будь он традиционный доктор, нетрадиционный, все равно ответственности не возьмет за тебя. Это все равно мы сами должны делать. Да, согласна. Есть у нас такие моменты, когда мы почему-то вот перекладываем эту ответственность. Тогда получается, что у нас по программе дыхательной системы? Она у нас состоит, получается, из вот нескольких продуктов, что-то мы уже Да, затронули. Она, значит, длится 2 месяца. И, значит, у да, нас есть лецитин, омега-3,
Что мы еще проговорили? Лецитин, омега-3, у нас есть лимфатик дренаж, то есть дренаж Лимфатик. именно лимфатической системы, и у нас есть суперкомплекс, это комплекс витаминов, которые нужны обязательно, они нужны любому здоровому человеку, а уж человеку, который там склонен к заболеваниям, да, или хочет не болеть, то, ну, конечно, здесь в составе очень хороший состав, там есть и цинк, и селен, ну, просто очень И крутой йод, состав. который очень Йод, редко да, где да, да, бывает. да, да, И там да. некоторые витамины, есть там, например, и хром, то есть есть вот такой же показатель, суточный, ну, вот процент от суточной нормы потребления. И там некоторые витамины и вот микро-макро эти элементы, они там в стопроцентной форме даже есть. То есть, Да, да, например, там йод, например, 50% от суточной нормы. Хром, по-моему, там вообще 100%. да, Витамин да. D3. То есть там просто такой, я про суперкомплекс могу тоже говорить бесконечно, потому что я на него сразу почему-то не обратила внимания, но вот когда открыла, у нас же есть вот наш врач, кардиолог Ирина Надеева, она сразу обратила внимание именно на суперкомплекс. Да, да. И сейчас вот я про него говорю бесконечно, потому что когда ты открываешь состав, и ты понимаешь, какой комплекс витаминов будет тебя питать одновременно, и причем тебя это не напрягает, потому что ты пьешь одну таблеточку в день, ну вот одну пилюлю даже, это даже не таблеточка, я даже не знаю, как это назвать, капсулу, неважно, то это даже тебя в принципе не напрягает, а сколько ты в себя питания Да. заводишь. А поскольку там есть цинк, то это тоже очень хорошая профилактика коронавируса. Да. Вот. И там есть такое замечательное средство, такое замечательная баночка такая, которой я могу петь оды, потому что называется Breath Is, легкость дыхания. В составе Мгм. есть хрен, там ну, много всего, но я просто вот знаю, что там в составе хрен. И вот эта штука спасала нас с Машей, когда у нее были приступы кашля. Вот когда она начинала кашлять, достаточно было вот одной капсулки, она просто, я даже просила ее рассасывать это, хотя там, ну вот хрен, там вроде вкус, но очень быстро, просто на глазах все это откашливалось. И если раньше у нее, например, кашель начинался, который ну, был таким лающим, сухим, и его никак не сделать было вот этим влажным, никак, ничего. То есть он приходил и уходил такой же. И у нее не Мгм. было вот отхождения вот этой мокроты. Это было жутко, когда ты понимаешь, когда твой ребенок надрывается. Легкость дыхания, это просто вот спасла тогда. Была еще солодка, но больше вот легкость дыхания именно мы применяли для того, чтобы... И что еще делает? Легкость дыхания очищает бронхолегочный ствол от всего, то есть он очищает. Там могут быть вирусы, там могут быть паразиты, могут быть яйца паразитов, потому что, ну, это же не секрет, что те же, как они называются-то, господи, глисты, которые созревают в легких, потом откашливают, мы заглатываем. Ну, то есть это целый цикл паразитов, да, инфекций, которые там, все это, понимаете, но наш организм, он приспособлен для того, чтобы в нем еще кто-то жил. Еще Да, у нас идеальная никто не просто знает, среда да, для никто не знает, размножения. что первично, да. Но мы понимаем, что должна быть этот баланс. Даже если кто-то Мгм. живет, они не должны нам мешать. А когда мы, например, начинаем пичкать детей или сами пить антибиотики, мы убираем нашу защиту, хорошую флору, которая защищает и стоит на страже нашего здоровья, и, понятно, заселяется все патогенной флорой. Поэтому были там убрали лямблей, мариндой, убрали вот это все, почистили бронхолегочный ствол и забыли навсегда о простудах. Сейчас Маше 21 год, я не знаю, где тут дерево, но я не помню, чтобы она вообще кашлянула. Я не помню, чтобы она Здорово. кашлянула последние, 10 лет точно не помню, чтобы она там кашлянула. Не то, что кашляла, не то, что болела, понимаете, а могла ходить с баллончиком. Если бы я не нашла вот этот альтернативный путь, если бы я в то время слушала докторов и вот шла по тому пути, по которому шла.
Ну Ну, вот да, как раз у меня сейчас вопрос вот был один, ребята задали. Что пить астматикам? И вот мы сейчас, по сути, на этот вопрос ответили, да, что да, да, бензопил да. и вообще вся программа, Да, но я бы дыхательная система. порекомендовала обязательно, да, легкое дыхание и добавить противопаразитарную программу еще обязательно, потому Это для что астматиков, да, потому что у э, них могут быть б- великие для- протоки кислоты, да? да, то есть программу реабилитации ЖКТ, усилить там, может быть, там черным орехом. Ну, смотрите, если даже этого нет, то это плюсы все равно неимоверные. Тоже черный орех – это йод и витамин С натуральный. Чем же он навредит нам? Только польза. Поэтому Конечно. профилактически это можно это делать как ступенька избавления от проблемы, да, но Мгм. это все равно будет здоровье, что бы мы ни делали. Это просто Мгм. будет Хорошо. больше здоровья. Да, все понятно. Еще был вопрос такой, ну вот, как лечить бронхиальную астму? Это, в принципе, то же самое, мы тоже ответили, что плюс Да, да, да. противопаразитарная программа. Да, и еще у нас, сейчас я вот гляну по программам, просто открыла тоже. Мгм. А, Вот смотрите, какой спектр, да. И стоп-аллергия, программа так и называется, стоп-аллергия, да. То есть Мгм. можно дыхательную систему взять программу, можно стоп-аллергию взять программу, можно сильный иммунитет взять программу, да, и Мгм. посмотреть и прочитать состав, потому что каждый человек себя лучше знает. И у каждого человека есть еще какие-то тонкие моменты, которые он может решить параллельно с тем, что решает какую-то основную. Поэтому Мгм. здесь включать творчество и просто искать и доверять опять же себе. Ну, дальше непонятно что-то, спрашивать у человека, который это уже делает. Искать докторов, если правда серьезная проблема. Но даже если вы ищете докторов, пожалуйста, берите на себя ответственность и понимайте, что это, первый шаг. Решить вот быстро, возможно, с помощью да, доктора, Мгм. но дальше включать ответственность и понимать, я не то, что хочу вылечить это, я хочу жить здоровой жизнью. Вот это вот самое ключевое. Потому что если мы будем бегать от доктора к доктору и лечить, когда тебя уже там жареный петух клюнет, это тоже жизнь, да, многие так живут. Но зачем, если можно просто жить спокойно и не возвращаться к этой теме? Задача-то эта Мгм. стоит наша. Да, понятно. Еще был вопрос, по каким причинам иногда может ощущаться нехватка воздуха. Это может быть щитовидная железа, это может быть сердечно-сосудистая система, это может быть элементарно нехватка кислорода, да, поэтому Мгм. вот здесь очень хорошо бы, да, понять, во-первых, вот, и хлорофилл в помощь, жидкий хлорофилл в помощь, потому что вот когда человек пьет хлорофилл и в него все хорошо, это понятно, что не хватает. Если остается это ощущение, то я бы порекомендовала просто понять, что со щитовидной железой. Ну, посмотреть Мгм. на эту тему. Да, окей, хорошо, поняла. Ребят, может быть, есть еще какие-то вопросы, потому что мы-то с Ириной можем бесконечно разговаривать про все программы, про оздоровление, про нутрициологию. Может, у кого-то есть вопросы касательно дыхательной системы, Да, может, и кто-то вообще что-то, другие вопросы, да, и и вообще другие другие разные вопросы. вопросы. И я хочу еще так призвать, чтобы э, еще вот я в свое время, в самом начале пути поняла такую вещь, что здоровье – это просто. Вот я для себя это поняла. Здоровье просто. То не усложняйте особо. Что бы вы ни сделали, ну, я имею в виду в рамках компании NSP продукции, потому что я, конечно, ее знаю, да, я не буду гарантировать, например, что вы будете пить какую-то другую омегу и получать результат. Я этого не знаю. Возможно, будете, возможно, нет. Я могу гарантировать результат вот с этой продукцией. Поэтому, если у вас есть страхи, сомнения, там, купить программу, не купить, или там нет возможности деньги, возьмите любую какую-то баночку,
да, попробуйте решить одну маленькую задачу. Предположим, энергии будет больше. Предположим, простуда началась, быстренько избавиться от нее за полдня с помощью подарки, да, или хлорофила. То есть попробуйте поэкспериментировать, сделать какие-то маленькие шаги, и уж потом, если у вас возникнет доверие, подключать программы серьезно, потому что я понимаю, там, для многих это деньги, и люди не хотят рисковать, слишком много рекламы и слишком много вот таких, ну, Ну, неправды слишком их много. можно и понять. То есть, как бы Да, я, например, понимаю таких людей, потому что я тоже до НСП перепробовала много чего. Когда мы пришли в НСП, мы тоже сразу не взяли программу ЖКТ. да, Сначала да, взяли хлорофилл, еще да, что-то, то есть потестили, поняли, увидели результат, и сейчас вот, например, мы на программе ЖКТ. Поэтому, ой, конечно, у нас есть отдельная продукция, которую каждый человек да, может да, взять по да, баночке и попробовать. Вопрос у нас. да. После перенесенного ковид по КТ органов в грудной клетке обнаружили участки фиброза. По клинике нехватка воздуха. Чем из НСП можно помочь? А, Есть очень хорошее видео Антилевского Вячеслава, это доктор, кандидата медицинских наук, нашего научного консультанта в прошлом, который, есть видео, где как профилактика, если вы заболели, и что делать после. Вот я очень рекомендую его посмотреть, чтобы не пересказывать, да, Юль, у тебя, наверное, есть, ну, свяжись, пошли ссылочку. Мгм. Со своей Это стороны, да, вебинаров у нас. Вебинаров записи, да? да, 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 да. Мгм. Со своей стороны я хочу сказать, эта программа будет идеальна, потому что здесь есть лимфатик, да, здесь единственное, хлорофилл бы добавить надо, да, хлорофильчик добавить. И дальше вот мне так приходит на вскидку протеазу плюс, это ферменты между приемами пищи для того, чтобы убрать всякие вот такие вещи. Но вот очень рекомендую посмотреть Антилевского Вячеслава, послушать. Да, хорошо. Вопрос еще, спасибо. Вопрос еще, кем производится продукция? Продукция производится в штате Юта, Америка. Уже 38 лет, господи, 30, сколько? 48. 48. 48. Мне даже не верится, такая цифра, да? 48. Да, да, 48 лет в мире проходит, ну, уже вот делают эту продукцию. Производство только там, никому не доверяется. Но самое ценное это что, ребят? Не то, что там кто производит, а как производят и из чего производят. На самом деле важно вот эти две вещи. Не кто производит, ну, кто это тоже репутация, да, это можно посмотреть, но из чего производят и как производят. Потому что, повторяюсь, но мы это с тобой говорили, сделать сегодня, произвести БАДы, это очень простое занятие. Взял траву, закапсулировал, будут вам БАДы. Но сделать высокотехнологичные БАДы, да, с применением высоких технологий, с применением сырья, которое проходит очень-очень тщательную проверку на входе, формулы, которые разрабатывают доктора наук, которые в штате компании, целый научный центр работает и на разработку, и на тестирование, и на клинические исследования. Поэтому вот ценность в этом. И в Ценность в том, этом. что вот, может быть, человек, который смотрит, он же не знает, что вы говорите, не просто слова, а что говорите вы то, что видели своими глазами. То есть у каждого Да, да. человека при выполнении определенных условий есть возможность посетить производство в Америке. Ирина там была, все видела собственными глазами и точно может сказать, что нету такого, что вот это похуже едет в Россию, вот это получше едет в Европу. Все Да, да, одинаково, да. отличается только языком на этикетках. Я хочу сказать, что после посещения вот этого производства, я, например, во-первых, я поняла, что я буду этим заниматься обязательно, потому что это большая гордость, да, вот когда ты видишь, как относятся к производству, это настолько большая гордость, ты просто, ну, вот действительно с гордостью это несешь. Во-вторых, я поняла, что при великом уважении, при вообще вот при патриотизме, который, конечно, я испытываю, нам просто очень далеко. Мы отстали на лет, наверное, 20 от этого всего, да, от производства. И я не знаю, сможем ли мы Мгм. вообще догнать, потому что это дело очень серьезное.
ну, очень серьезная. Для того, чтобы производить такую продукцию, это нужны такие деньги. Ну, если есть такие И оборудования из серии, которые вот да, оборудование, да, простите, перебью, скажу, что есть оборудование, которое всего два, по-моему, в мире или три, которые проверяют не то, что само качество сырья, они в промежуточном этапе могут проверять количество, как это правильно сказать, ну, скажу, как мне в голову приходит, может быть, вы меня поправите, количество фекалий, которые могут откладывать насекомые на промежуточные этапы. То есть это же очень важно, на это вообще никто никогда внимания не обращает, потому что, ну, это же да, все ядовито. да. Но я хочу сказать, как это выглядит. Там полностью закрытое производство. И вот, например, э, вот капсулируется там подарка, предположим, да, Мгм. вылетают эти капсулки, останавливается, заходит человек, который полностью, если у него борода, у него и вот и для бороды вот эта вот повязка, и шапочка, ну, бахилы полностью вот такой экипировки, как космонавт. Заходит, берет капсулку, выходит, опять закрывается все наглухо, опять процесс. А эту капсулу он записывает в журнал и несет в лабораторию. И это делается каждые 10 минут. Да я просто видела этот журнал и делает этот процесс. Нам С показали каждой весь капсулой. процесс производства, да, нам показали весь процесс производства, по-моему, здесь, вот здесь могу заблуждаться, сколько именно минут. Но там, А, вот я просто обратила внимание, это мгм, журнал, они записывают, вот как у нас в туалете уборка, да, есть листок, записали там, да, вот мгм. точно так же у этой двери лежит журнал, где записывается, взяли в лабораторию. И получается, на входе проверяют сырье, вплоть до плавят вот эти травы все наши до плазмы, чтобы определить, есть ли там примеси тяжелых металлов. Это очень дорогущая такая установка, которая вот прямо нам показывали, гордились, потому что она что-то стоит бешеных каких-то денег. Вот. И весь цикл производства вот так вот проверяется. Более того, проверяются вся продукция, оставляется с каждой партии, и еще 5 лет до конца срока еще ее проверяют, насколько там сохраняются полезные свойства, насколько вот она эффективна. Поэтому если, например, у нас ну, есть такие люди, вот срок годности заканчивается, на баночке написано, и им страшно покупать. Так вот, скажу вам по секрету, мы, кто уже вот эту тему знает, мы наоборот, там, ну, бывало так, что делают скидки какие-то, да, акции, вот раз уже ближе к сроку. Мы покупали, потому что знали, а что ему сделается этой траве, если она очень чистая, да, если вакуумная упаковка, если там ничего не может попасть, она же и не испортится. Понимаете, здесь все зависит от чистоты и все, и больше ничего. Поэтому вот мы пользовались, наоборот, этим моментом. Здорово. Мы уже спим и видим, когда мы тоже поедем на производство. Это просто, не знаю, одна из наших главных мечт и целей со Славой на ближайший год-полтора. Поэтому у меня прям мурашки по коже, когда вы рассказываете, что действительно можно поехать. Это же тоже говорит о качестве, о надежности, о эффективности, когда компания нечего скрывать. Когда, ну Но вот я хочу какая компания сказать, еще может похвастаться открытым производством? Заходи и смотри. да, знаешь, как обычно происходит, вот, по крайней мере, я знаю компании, которые, ну, с которой я первый раз работала, там обычно как делается? Вот везут людей, которые в бизнес пришли, которые прямо Мгм. хотят зарабатывать деньги, которые начали зарабатывать, вот какую-то кучку людей везут на производство, да, там их мотивируют очень сильно, и они такие заряженные, приезжают и потом показывают, вот эти там был. Их там, ну, 2-3 человека. Ну, иногда бывает побольше. А если взять НСП, у нас директоров, ну, туча, очень много директоров.
И каждый директор награждается поездкой в компанию на производство, чтобы видеть своими глазами. Наверное, именно поэтому мы такие, ну, уверенные, что ли, в качестве и понимаем, о чем речь. У нас нет, ну, мы не зомбированные, да, когда нам вот сказали, что это так, и все, и ты начинаешь толдычить. Мы просто видели это своими глазами. И понятно, здесь уже совершенно другое отношение. Одно дело тебе скажут, другое дело ты увидел. И вот это, мне кажется, очень грамотный такой подход, потому что человек, который достигает ранг директора, это на самом деле начало большого бизнеса. Да, до директора, да, это бизнес, но директор это уже начало большого бизнеса. Там тебе открыты все страны, ты можешь это делать уже более профессионально. И когда в это время у тебя появляется вот эта уверенность, там хороший такой дальше, ну, старт. Для меня это был старт. Я когда приехала, думаю, боже мой, как все здорово, а я еще не начинала работать. У меня такое было впечатление, что я еще ничего не делала. Я просто вот рассказываю, как есть, и никаких там особых действий, мне казалось, я не делаю. Да, очень здорово. Ребят, есть еще вопросы? Нам пишут, что мы с вами, Ирина, очень светлые и открытые девчонки. Спасибо большое, особенно за девчонки. Да, особенно за Да, девчонки. спасибо. Да. Да, ребят, А есть давай, еще вопросы? давай пригласим, может быть, кто-то не знает, что мы по понедельникам проводим домашние кружки, где можно Да. прийти, задать вопросы, где можно познакомиться с другими девчонками и мальчишками, которые пользуются продукцией, да, задать свои вопросы, просто понимать, что есть люди, которые решают свои задачи, и можно к ним Узнать присоединиться. опыт, да. Да, можно присоединиться, можно со стороны сначала посмотреть, можно попробовать чуть-чуть. То есть, опять же, достоинство, мне кажется, что никто никого не торопит. У каждого свой срок созревания. Кто-то может год созревать, а кто-то может сразу решать. Но это ответственность каждого человека. И здесь мы даже не имеем права как-то торопить. Я бы даже сказала, что не то, что никто никого не торопит, это безусловно. А что мне нравится, что никто никого, вот сейчас правильное слово, мне кажется, в сетевом бизнесе никто никого не вербует. То есть нет такого, что когда мы говорим про оздоровление, про питание клетки, да, про ответственность, про свой подход к этому, по профилактику, уже не говорим, что НСП это, ну вот, как панацея, да, что она одна единственная. Мы же говорим как раз-таки про то, Нет. что надо начать этим заниматься и обращать на это внимание. А каждый уже выбирает то, что ему откликается. И вот, например, мне это тоже очень понравилось, потому что обычно в продуктовых компаниях какие-то невероятные лозунги, крики и, ну, действительно, вот эти вот девизы, что у нас все самое лучшее, только у нас, только у нас. Мне действительно это нравится, что в NSP все очень спокойно, и, ну, ты пробуешь, если тебе нравится, ты остаешься. Если ты понимаешь, что это тебе не подходит, хотя я не знаю таких людей, правда, не знаю таких людей, Да, то, да. ну, как бы Ты ты ничего не выбираешь потерял. другой путь. Да. Да, Ты ничего не да. потерял в любом случае. Да, я сразу вспоминаю, знаете, историю. У нас есть девочка в команде. Спасибо ей большое. В общем, она решила просто ради прикола, такая вот она, не то, что даже скептически относилась, просто ей было интересно, ну как так? Ну не могут же все выздоравливать, ну не могут же быть все счастливыми. В общем, она зашла и начала читать все отзывы. В общем, она перелистала, я не знаю, сколько листов отзывов, там было больше сотни, мне кажется, отзывов. И какое было ее удивление, что не было ни одного негативного. То есть был один отзыв, по-моему, что человек никакого результата не получил. Ну, как он это может понять? Ему задали вопрос, сдал ли ты анализы до, сдал ли ты после, Да, ну, да. как бы человек ничего не ответил, да. И, ну, как бы для меня это было тоже таким каким-то эффектом вау, когда ты понимаешь, что нет ни одного негативного отзыва за 48 лет. Ну, то есть как такое может быть? Но именно потому, что мы не обещаем человеку, не включаем его ожидания. Да, и человек приходит, когда он испытывает свою потребность, он говорит, я хочу. Вот это самое важное, дождаться, когда человек захочет, а не смотивировать его и убедить, что ему это надо. Потому что когда ты начинаешь убеждать, что ему надо, он, может, даже и придет, но, скорее всего, это будет не его решением, и тогда это будет, ну, может, Может быть и не тот результат в итоге. пожалел денег, понимаете, Да. купил человек, пожалел денег, или там еще что-то, там уже много факторов. Поэтому лучше всего, вот еще раз, пусть медленно,
пусть одну баночку на 10, да, вы купите Каскар или чего-то, но вы попробуете, поймете, да, это работает, я хочу дальше двигаться, и уж двигаться каждый своим темпом, своими шагами. Но самое главное знать, куда вы хотите двигаться. Потому что если вы поставите цель «я хочу быть здоровым», это всегда будет иметь результат. Если вы захотите сиюминутно избавиться от какой-то болячки, а потом продолжать жить так, как вы жили ранее, ну, мне кажется, это путь неинтересный просто. Да, на Мне самом деле, кажется, когда ты начинаешь в это углубляться, может быть, будут меняться и вкусовые привычки. То есть я, например, на да, программе ЖКТ очень много чего за собой заметила, мне действительно меняются вкусовые привычки, и чтобы я раньше себе в чем-то отказала, но это, ну, это невероятно. А сейчас мне и не хочется, то есть мне действительно для меня вообще теперь дико, чтобы, ну, вообще там пойти в какой-нибудь фастфуд или что-то такое. Реально начинают меняться вкусовые привычки, тебе да, становится вкусно есть морковку, реально вкусно, тебе вкусно от огурцов и помидоров. Ну, то есть как-то вот организм начинает, ты же уже тоже его начинаешь слышать и понимаешь, что он тебя за что-то благодарит, а после чего-то ему плохо, и ты как будто начинаешь осознаннее к этому относиться и понимать, что, наверное, я не буду ему вредить, наверное, я буду с ним дружить и, ну, выглядеть намного лучше. Поэтому я думаю, да. что мы с вами занимаемся классным делом. Да, так посмотри, вот на закусочку, так скажу. Вот многие говорят о любви к себе, да? Говорят, надо любить себя, так много об этом говорят. А как это сделать? Первым шагом, мне кажется, это самым понятным и простым отражением любви к себе – это забота о своем теле, о своем организме. Если мы понимаем, что его надо убирать, его надо чистить, его надо кормить нормально, вот оно проявление любви. И тогда все начнет как-то ну, волшебным образом меняться. У тебя мысли другие возникнут, у тебя желания, тебе захочется помогать другим людям, Энергия у просто тебя, взлет. да, у тебя уйдет вот этот эгоизм нездоровый, а включится здоровый эгоизм, когда ты понимаешь, мне хорошо и всем хорошо в округе. То есть это может быть первым шагом на пути изменения вообще жизни. Почему мы и организовываем вот этот проект, да, сейчас думаем, как организовать глобальный интересный проект через изменение здоровья, улучшение здоровья, менять жизни свои и другие. Это очень круто. Да, здорово, Поэтому, мы классно завершаем наш эфир, у нас осталась буквально минутка. Ребятки, если у вас есть еще вопросы, задавайте. Спасибо большое, Ирина, люблю наши беседы, потому что мы говорим не только о дыхательной системе, а о психосоматике, вообще об отношении к жизни, к себе, к своему здоровью, о любви к себе. В общем, мне кажется, у нас сегодня получился очень интересный эфир, который действительно заставляет задуматься и ну, как-то менять свою жизнь в лучшую сторону. спасибо большое, что ты организовываешь. Ты вообще красотка, молодец. Я любуюсь тобой. И ты становишься с каждым днем все краше. Спасибо большое. Я могу сказать все то же самое в ответ. И каждый раз я смотрю на вас, беру пример и знаю, что с каждым годом моей жизни, который идет все дальше и дальше, он будет только красивее, лучше, здоровее. И вообще, в принципе, даже не страшно. Раньше я прям как-то переживала, что мы становимся старше, о боже, там сначала 23, потом 25, теперь 27. А когда действительно ты следишь за своим здоровьем, и тебе ты становишься старше, а комплиментов становится больше касательно твоей внешности, Да, ты это понимаешь, правда. что, в принципе, это вообще все даже хорошо, поэтому Это не очень нужно круто. бояться. Да. Да, Ну давайте что, жить. будьте здоровы. Да, всем большое спасибо, что были с нами. Да, Сейчас спасибо постараюсь большое. сохранить эфир в записи, и я думаю, что на следующей неделе мы встретимся уже с новым разбором, с новой программой. Да, обязательно. Всё, Все, всем пока. пока-пока.